Воробей стучит в окно. И прям не дает покоя. Во все окна стучит. Видите? И в спальне, и в другой, и в кухне. На кухне уже сетку повесили. И ни в какую он не дает покоя. Вот сидит сейчас. Видите, как стучит? А с утра в 6 утра просто гремит в окна. С чем это связано? Кто знает? Скажите, пожалуйста. Робушек, что тебе дать? Чем тебе? Покормить? Я не знаю прям, что делать.